Як чуєш це слово, тебе зразу переносить в незвідане місто, яке розташувалося на території Кілійського району Одеської області. Ще це місто називають українською Венецією. Дунай, який пройшов більш ніж 2,5 тисячі кілометрів, нарешті зливається тут з Чорним морем. этот город насыпной. Вот это все люди испокон из веков, изначально, все вот это все мастили. Это все делается так. У нас ерики, если вы заметили, сейчас уже их много засыпали. Город был раньше испещрен полностью ерик. После, э, люди, значит, ерик это богатство. Потому что Дунай несет себе большие и листые воды. И вот когда он наносит ерик определенное количество воды, это осенью наступает засуха. Эти ерики высыхают. Природа дает этому городу землю. И тогда каждый вот здесь, этой земли не было. И вот все с Ерики везде были. Вот и здесь был Ерик, и здесь, везде были Ерики. И люди, каждый вот из своего двора, это богатство. Значит, человек выкапывал и намачивал вот этот город. А женщины это копали вообще, я вам расскажу, как мои вот предки все. Вот так заглатывала в воздух, ныряла в воду и вот так выбрасывала доставлялось все к этим местам, где ерики были, все на лодках. Уголь, дрова, продукты. А вот это, представляете, вот вы на секунду задумались, когда шли по ерекам, как же построили люди эти дома. Все на, ру... все на воде, все на руках, все это илистое, все, нам, все искусственное. Люди создавали сами. Наши вот эти дома ранешние, они называются ласточкиные гнезда. Почему? По принципу ласточек. Ласточка ведь на камыш лепила всегда облепляла эту глину. И люди, точно так, смотря за природой, наблюдая все это, они создавали свои дома, которые сейчас ценятся. Ведь когда сейчас люди приходят, спрашивают вас камышовый, почему он ценится? Он является термосом, он экологически чист. И в этом доме люди чувствуют себя намного-намного лучше. Там создается какая-то вот аура наших предков, понимаете? И вот сейчас, к сожалению, это все замостили. И тем не менее у нас город просаживается. И люди, труженики. Я просто хочу, чтобы вы это отметили. Люди-труженики, настолько, вы даже себе не представляете. А каждый год этот дом нужно обрабатывать. К Намас... человеку нужно намастить, засадить огород. Побелка каждый год, потому что в Баске традиция. Дом нужно освежить. Труженики здесь остались. Было много цивилизаций, вот. а если отталкиваться от начала Вилкова, то в 1746 году сюда бежали запорожцы при Петре I и при Екатерине. Вот в 1775 году здесь, а не, которая сейчас называется так само, а послужила названием Дельта. Дуная она похожа на Билы. Ну вот таким вот образом здесь зародилось селение Львованское. Для того, щоб зберегти своє право і сповідувати віру батьків, старобрядці, некрасовці були готові на багато випробувань і нестатків. ми називаємося вілкуски. і вчання. І ліповань. І ви були ліповані. І я й ліпованка сама. Капара капера показання. Нема капера. Я не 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 тільки платочок так зав'язую, коли в церкву там покупляли дівчата. Я когда мне волосы маленькие, они вон падает это вот, надо ты снимать. И был мне капор, а, ну, а что я вам могу рассказать? Мы живем мы дуже бедно. Ни света у нас не на лампа. Вот еще. Керосиновая. Ну, газ еще есть. Можем сварить. Баллон, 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 Вот повезем оттуда. Доходя до большой сюда, я тогда опять говорю, Боже, милости будем мне грешной. Создал мне, Господи, помилуй. Без числа совершил мне, Господи, прости мне грешный. Опять начинаю. Так я аж до сих пор иду. Угу. Я кончила лес буквально. Бог помолился. Становлю скамеечку эту. И там становлю, у меня такой подручник есть, вот я сейчас внизу. И я тогда молюсь, надо как у молиться. Понимаете? Вот такой у меня есть. И я молюсь весь пост, великий вот это когда спас пошел. Вот по этой самой Видите? Я так и молюсь. Начинаю отсюда. Вот так я молюсь. <пот> Боже, милостивый, увиди меня грешные. <пот> это старые люди так и делают. И создал мне Господи и помил. Опять я <пот> так. Без числа совершил мне Господи, прости мне грешного. Вилково, із покоління в покоління, було містом риболовів, де ще можна почути живу російську мову до петровських часів, побачити чоловіків з бородою лопатою і помилуватися жінками в сарафанах, справжній заповідник. Довгі руки цивілізації дотягнулися до Вилково в 60-х роках ХХ століття. Ліпован спробували виселити з островів, зруйнували церкву, закрили школу і монастир. Та влада змінилась, а вилково залишилось. Щорічно, 22 травня, на святого Миколая. Вилково святкує свій день, народження. Мы старобрядці. У нас выехали не с России, нет, мы не местные. Сюда приплыли, когда Катерина стала встреч бороды. Эти все люди сели на лодки и пошли. Они поехали на Дон, другие на Дунай. В Румынии они есть такие, у нас есть такие, есть в Ростове на Дону там на Дону тоже есть вот они привезли с собой свою культуру. Вот это свои одевание, так одевались все женщины. Конечно, вот, это, да. вот это капор. Это одевается невесте. когда она приходит венчаться в церковь. Батюшка одевает ей капор. Она уже не должна ходить раскрытая. Она а ходит... Волосы, да. Да. волосы не должны Еще? Волосы должны быть уже закрыты, и покрывается платок. И вот она идет в церковь или куда вот. Вот, вот так такая культура. Культуру они до сих пор свою чтят. Детей всех перевезли, все мечаются, все ну хоронят батюшки, всех, все ходят в церковь молятся с Полтавщины, но так получилось, что я вышла за Никована замуж и тут уже живу да 27 лет почти. А, я 42 Тут Райский Я из Востогородского района. Там тоже очень красивые места, люди хорошие. А здесь я, я например, плохих не встречаю. Я всегда только с хорошими встречаюсь. Шесть лет назад начала твориться великая история, история вашего города, история нашего города, благодаря которому мы можем с уверенностью сказать, что это жемчужина в ожерелье городов Украины. Где бы мы ни были, в любом месте Украины, за пределами Украины, когда мы говорим, что мы родом с Вилкова, что мы здесь были, мы здесь живем, видно зависть людей, потому что знают, что это наша украинская Венеция.